Всем привет! Сегодня на канале необычная работа для токарного станка, а точнее изготовление конической шестерни с круговым зубом на токарном станке. Для этого мне понадобится сам токарный станок, планшайба, заготовка, опорная площадка, на которой будет крепиться заготовка и фиксироваться болтами. Опорный диск закрепляется на такой оправке. На оправке имеется центрирующий поясок, который соединяется с опорным диском. Оправка устанавливается в держатель для расточных резцов. Также понадобится делительный диск. Его я распечатал на принтере. А также держатель резца и сам резец, заточенный согласно профиля зуба. Стоит упомянуть, что такой метод изготовления конической шестерни с круговым зубом не является правильным. Такие шестерни делают на специальных станках, но я им буду делать именно этим способом, так как другой возможности у меня нет. Ну а теперь можно собрать всю эту конструкцию воедино и пойти на токарный, начинать настройку. Первым делом я установлю планшайбу в патрон и установлю держатель резца с резцом где-то примерно вот в таком положении. Так, теперь опорный диск. На опорный диск устанавливается делительный диск. Делительный диск имеет количество делений, равное количеству зубьев на шестерне. Далее устанавливаю заготовку на опорный диск и фиксирую прижимными болтами. Далее берется оправка и установочным пояском соединяется с опорным диском и прижимается все это дело болтом, по-моему, на 12 или на 10. Готово. Далее в резцедержатель зажимается держатель расточного резца. Так. И предварительная сборка пока что завершена. Сейчас продолжу настройку уже на токарном станке. После установки приспособлений на станок следует настройка на зуб. Зуб на этой шестерне не имеет прямого направления, а имеет направление, изогнутое по радиусу. Моя задача стоит в том, чтобы настроить резец на тот диаметр, который имеет направленность зуба. Для этого установлю оригинальную шестерню сюда и регулировками
Так, так. И, возможно, еще поиграюсь с высотой. Настрою траекторию движения резца таким образом, чтобы она совпадала с траекторией направления зуба. После продолжительных танцев с бубном все-таки удалось произвести настройку резца и положение шестерни. Пришлось перевернуть держатель оправки вниз, чтобы сместить ось шестерни относительно оси шпинделя. Обнулил оси. Поставил заготовку, поставил указатель, и теперь можно начинать. По УЦ я установил 0, это значит мне по продольной подаче необходимо дойти до нуля. Это будет полностью сделанный зуб. Все, включаю станок, поехали. Обороты пока небольшие поставлю. Вот пока так. Еще 1,5 десятки. Все, 0. Отвожу. И что получается? Что-то получается, похоже. Сейчас еще один сделаю. Попробую увеличить обороты. Может, повеселей пойдет. Лучше нет такого отжима, как на первый раз было. Сейчас испачкаю профиля зуба, чтобы лучше видно было.
Вот. Что-то получается. Делаю дальше. Обороты оставляю те же. В принципе, нормально. Поехали. Обороты 250. Как второй раз поставил, так и нормально. Ну что ж, в итоге получилась вот такая шестеренка. Зуб выглядит похож на настоящий. Но в любом случае придется устанавливать эту шестерню на место и по факту проверять зацепление. Если зацепление будет не очень подходящим, то в этом случае придется доработать глубину, и все должно заработать. Наклон я обкатал по той шестерне, так что наклон должен быть идентичный с оригинальной шестерней.
Все. Всем пока. А я пойду изучать теорию по нарезке зубьев на конических шестернях с круговым зубом.